Бай! Ну, Да мамаша не бей. Красный! ну, Стоп! Стоп! Что ты топчешься, а? Что ты топчешь? Бай! ну, лови, Данил. Данил, еще режь. Пал! Синий! Бай! Ну, Стоп! Данил, корпус. Корпус работает. Бай! Начинает уже лепить. Данил одно. Выясни. Стоп! Данил, ты можешь в корпус попасть рукой. Что ты выдумываешь? Стоп! Данил, проснись, корпус работает рукой. Стоп! Какой там счет? Корпус, Данил, корпус. Рукой корпус. да в корпус. Ты, блин, бедствовать. Честное слово. Отрабатывали одно, делает совершенно другое. Данил, корпус рукой. Пал красный! Данил, ты можешь в корпус попасть или нет? Стоп! Пал синему! Иди сюда. Ну что такой бестолковый? Ты что отрабатывал? Корпус рукой? Вот и работай корпус. И что-то за маваши. Йока надо оставлять или прямой удар ногой. Понял? Ты понял? Повтори, что нужно делать? И рукой в корпус, ты понял? То, что отрабатывал Антонёк, это у тебя же твоя коронка, ни разу не сделал. Может, тем более он длинный, понятно. Присел и ударил, все, ты выиграешь. Понял? Рукой в корпус. И резко делай, как на тренировке. Бай! Стоп! Вот так вот и делай. Вот так вот и делай. Корпус! Опять рукой в корпус. Бай! Ну что ж, хоть за ноги повесь. Стоп! Пал красный! Данил, корпус рукой. Да рукой. Ну что ему скажешь? Что я помолчу? Бай! Бай! Пал синему! Бай! Стоп! Бай! Стоп! Бай! Впереди пока. Стоп! Бай! Стоп! Красному! Бай! Стоп! Стоп! Бай! Стоп! Бай! Стоп! Пал, красный! Бай! Стоп! Бай! Стоп! Какому-то там. Пожми руку. Данил, дай 5.